Всем привет! Сегодня будем варить в автоклаве ну, вот эти закрутки. Это у нас каши. Тушенка каша. Рис, гречка, Да, пшенична. рассказывай, что ты тут делала. В собственном соку курица. Одна ассорти курица свинина. Потом пшеничная каша с мясом, гречневая с мясом и рисовая с мясом. Будем пробовать. 17 баночек, да? Угу. По-моему. Да, 17. пол -литровых. Крышки. Обычно закатывание. Обычно, ну да. Классическим способом. Поставим в автоклав. На сколько там? На 40 минут? Угу. И что там еще? Ну, потом по... а, снимем, покажем дальше. Ну, Получается, что воды надо почти полный набрать Да, если Автоклав. классическим способом, то полный. Так. Дальше будет. На первый слой стало 8 пол-литровых баночек. Сверху стало еще. У нас свет выключили. Так что мы работаем. Да, хорошо. Без света. Хорошо. С фонариком. Оно работает на газу. Так, и что у нас получается? У нас получается автоклав на 24 баночки. И в принципе мы могли еще спокойно слой поставить. Буде у нас вот так. Это 17 и плюс, если еще 6 банок, 23, да? А было написано, что на 24 банка. Заливаем ведро воды холодной. Вот так. Ну, банки заплывают. И сейчас пойдем еще по одному витру воды, угу. так что ждем. Так, свет у нас погасили. Набираем водичку на стол вот Набрали в колодці воды и доливаю нахуй. Вот. <laughs> ну, ничего, то Все, Два-три сантиметра неполный полный должен быть. Ну, мы если что отберем, сейчас проверим. Ну, банка Ну, получилось, что мы ведро воды выложили. І оце ведро в ньому залишилося отак води. повне. Ну я не знаю як там іще. Я думаю, ну вже нормально. Но так, ну 2-3 см чуть не повний втакла. Правильно, таке конструкція. Ну думаю, покрила банку. І десь ну ось дві банка. Це там перший ряд. Це вторий ряд. А це ось баночка третій ряд. Ну третього ряда в нас не вистачило. І виходить, ну он. 3 сантиметра буде, я думаю. Ну, може не буде. А може буде. Ні, там надо, щоб не вот так в мене, пів пальця. нормально. Ну, я думаю, якраз буде воно. Якраз на этот стане. Ну, хватати воздуху виходить. Буде нормально, я думаю. Чи як воно? Вакуум буде. Ну, головне, щоб покривало банку, я так думаю, а не щоб этот. Там чуть-чуть, ну я думаю, якраз буде хорошо. Воно ж буде испаряться. І те, що я так добавив, може, надо було менше, не знаю. Ну я думаю, так буде нормально, а там подивимось. Так, починаємо закручувати. Ось. Є резиночка у нас на датчику. І резиночка А ось, бачите, по кругу. Так, не знаю як правильно, отак так? Ну, воно, в принципі, можна в ту, в ту сторону. О! Отак вона сило. Так, тут есть шайбочки. клац клац. Баранчики. Ну, ще, все новеньке, не перетерте. Та що ти не попа? Не попадай. Не, оп, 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 оп. потихонечку так клацкала. Ну, конечно, тут туговато. Я не знаю, насколько его надо затягивать. И чем надо? Нет, там вручно было, наверное. Вручно? Угу. Так. И да, вот это... это же канал, где там? Отомосем, да, канал? Да. Канал называется Отомосем. Вот это мы оттуда заказали, это я автоклав, от, да? Угу. От того производителя. І там у них є відео обзори. Ну так поставили, все, закрив, закручую. Ну так, да, це як защита вже зверху, щоб вже воно точно не вирвало. Коротше, це в нас виходить ми демонструємо їхній автоклав. Не знаю скільки треба тянуть. Так, все. Так що я думаю, зараз Если я мыльным раствором попробую, хер тут что продала. Да, ну, там проверку надо делать. Mm -hmm. Пробуюсь матом иногда. Так, вот спит-то. <laughs> Распутаем компресс. Это, его снять? Ага, вон вот так снимается. Угу. Опс, накачивается. Ну да, там же он есть. Опс, на я в машине плюс минус и поехали. <свят> И накачиваем до двух атмосфер. Так, тут, а. плюс, минус, включай, да. Да, плюс-минус включается. Та даже там покажем. мне. А. Так, плюс у нас вот с, минус от а с. Аккумулятор сдохший. Ага. Что-то оно... Ну и фурыч, вот. Что там пазуха есть. Я потихоньку стрелка начала. А сколько надо? Одну, две атмосферы. До двух атмосфер, да? До двух атмосфер для проверки достаточно. Развернуть ферры. Есть. Мыльная вода. Да. Болтный. Намаж. так Давай я вот, это откручу. Ой-ой-ой. Надо мне буду ломы откручивать. Да? Угу. Значит, надо или больше качать, или не откручивать. Значит, надо добавлять. Теперь. Угу, я поняла. Ну, может, его достаточно, но я его больше Ну, я гладкий. Да. Да, просто так, намажешь, и ему нам должно показывать, что мы где ничего чего мы... Давай, я тебе его один да ну я же не знаю как Ну Мыльная вода что а? мне не надо сделать если воздух типа прохода оно там же да намазать да ну да так у него было на этом на видео ну да там снимал видео и показывал что у них все хорошо производителей вот этого аппарата. Я, короче, обмазываю все. Ну, оно, ну, когда мыльная вода, оно же пузыри должен пускать, если здесь проходит. Угу. Я бачу, что ничего тут, все нормально. Да б там б же, бы, там да? же колечко, оно стало все спас. Не, оно бы так спускала э, спускало бульбу. Угу. Пузырек. Если бы здесь воздух пропускал, так и бы пузыречек и шел. Угу. Вот, например, я вот тут сейчас намажу, может, буду сейчас пускать, он нам покажет. Угу. Так, на примере, да? Не знаю, чьи. Будет или не будет? ну, В принципе, может и не будет. Нет, тут они просто подуют. Воздух подул. Ну вот. Две атмосферы. Ничего не да. Вроде бы я не бачу. Думаю, должно быть все нормально. А там посмотрим. <реш> як кришки позриває, то будемо жалуватися. Так, сняли ми наш автоклав. Вчора він виходить вечором. Ну як би довго закипав на одній конфорці, Чи ну, нагрівався. Нагрівся до 110 було ну почти до четверки доходило Там три. И 8 часки давления и практики в таком режиме 45 минут и получается я его выключу и сегодня это утром оно все тепло 40 градусов почти что 30 температура 30 градусов температура Сейчас пробуем спускать последнее давление и открываем и дивимся, что там получилось у нас Кажется, в него аж як водичка, как будто, знаешь, пришел. Ну, да. Чуть-чуть, да. Угу. надеемся, что будет все хорошо. Да, чтобы банк, главное, не пострелял. Это самое... Что-то, наверное, стрельнуло, бо бачишь цвет воды, який, да? А, резиночка. А вот она приклеилась. Ага. Угу. Так, це это доставать надо. Доставать и дивиться, чего таким цветом вода. Десь лопнула банка. Там ничего. Ну то дальше. Даже крышечка, бачу. Нет, там этот. Может я то понял. Дальше, но аккуратно надо. Это возможно. Могла просто чебанка сама по себе. Бачишь, я не переборщила с кашами, а я переживала, что этот. Наши, наша кашка все нормально никакая банка не лопнула ни крышка не зервала все хорошо вот мяску все отлично Водичка такая, типа як ржавого цвета, такая рыжа. Не знаю чего, может что-то или, Десь то не до крашени, может можетить. Не знаю. Ну то на скорость не влияет, я думаю. Так, что все приготовилось, все нормально. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо ще щось варити. І всім всього доброго, мирного неба. Пробуйте теж. Закривайте чи Закривайте варіть в автоклаві. А ото зажимами, як раніше этот, пользувались, то Опять 5 баночек варить, бо такой кастрюли здоровой нема. Тоже, ну, не очень удобно. А тут, тут удобно. 24 банки стоят, пивлитровых. Так что вот так. Всем пока.